Всем еще раз добрый вечер или утро. Мы еще пока в лесу, пока еще что-то не светает, видать пасмурная погода. Сидим возле костра. Благодать, так бы и сидел. Перекусили. Вообще можно и поспать, как говорится. Ну что, мы с собой брали полбулки хлеба, до банку тушенки, нормально перекусили, так, чаем. Сейчас заварить, не знаю, в котелке. Сейчас быстро вскипятит. Намах. Поставить его только. Елки так воют, как будто кто-то подходит, не знаю даже. Ветер дует такой. На улице что? 5:40, 5 утра 40 минут, но, блин, что-то пока еще не светает, нифига. Через часок, наверное, где-то. Придется еще час коротать с костерком. Ну, мне-то этого удовольствие, в принципе. Сокол не знаю как. Всем пока, до новых встреч.